Школа у Седневі – регіональний проект, аналогів якому немає в країні. Споруда, архітектура якої більше нагадує палац, аніж заклад освіти, площею 6 тисяч квадратних метрів, збудована за останнім словом, сучасного будівництва і має велику актову та спортивну зали, душові кімнати, просторі холи та великі світлі класи. Одне крило будівлі відведене під дитячий садок на 75 місць. Школа вже повністю зведена. Наразі тривають внутрішні роботи та благоустрій прилеглої території. Ще ну, не тільки школа. Это и детский садик на 75 мест, школа на 240 мест, и большой спортивный комплекс. Спортивного комплекса в области ну, нету. И в Чернигове не будет такого на данный момент. Вот. То есть это школа, будем так говорить, будущего. По ходу строительства подсказывали, выезжали мы в Киев вместе с проектными организациями заказчиком смотрели детские садики, как школу водили. Последнее посещение было и премьер-министра, и президента. И то, что лучше там мы увидели, мы сюда применили и будет сделано. Но школа, отопление автономное на школе. Тож нормальна школа буде. робочу нараду з підрядчиками приїхав провести особисто народний депутат України Михайло Чечетов, який від початку будівництва слідкує за ходом будівельних робіт, своєчасним надходженням та цільовим використанням бюджетних коштів. Це как раз плод колективного участь, коли всі відбросили всі амбіції, партійні амбіції, адміністративні, політичні і сила. как это говорит, здоровые, умные, сильные мужики, руководители области, народный депутат. Ну вот, приняли решение о строительстве школы, нашли поддержку президента, который сказал, что при всей скудности ресурсов школа будет построена. И школа начала строить. И тут нужно отдать должное Виктору Федоровичу, он стоял истоков. Потом, к сожалению, пришла помаранчивая власть на два года вычеркнули школу с объектами, не понимаю, как можно вычеркнуть школу из приоритетных объектов строительства. Ну что может быть святее, чем школа и больница? Государство, которое не думает о детях, оно не думает о здоровье нации, оно бесперспективно. Пришел при Виктор Федорович президентом избрали, он сказал, при всей скудности ресурсов школу мы достроим, мы достроим. Я хочу спасибо огромное сказать Владимиру Николаевичу Хоменко. Мы с ним в теснейшем контакте работаем. В теснейшем контакте работаем. И Анатолий Иванович, глава областного совета, Николай Васильевич Кудрик, где на, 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 на ее районе находится, строителям всем. И в тесном, как бы, вот тесном, тесном, контакте одной единой командой мы эту стройку. Мы три года назад запланировали открытие в 2012 году, понимаешь, что один бюджет не хватит денег, в одном, через один бюджет таких денег мы не заложим. В том году 20 миллионов. В этом году последние вот 8-200 миллионов. Мы в июне заканчиваем стройку. И надеемся, в августе президент поедет открывать, и в сентября дети будут учиться в этой прекрасной школе. Это лучшая школа в Украине среди сельских школ.